Сегодня 14 июня 2011 года. Мы приехали в Геленджикский аквапарк. Самый большой парк в Европе. По прогнозу в интернете, здесь сейчас должны идти ливневые дожди с грозами. Но наши дети Вечером очень усердно помолились. Вот что мы теперь с вами здесь наблюдаем. Как сильна молитва наших детей. Облака вокруг, над аквапарком сияет солнце. И облака как замерли, застыли вокруг и не двигаются. Я думаю, что после того, как мы отсюда уедем, Начнется ливень с грозами. Но сейчас еще два часа. Все замерло. Смотрите как. Смотрите, он там черные тучи. Они нависли как бы над городом, Геленджиком. Но их как будто что-то сдерживает. Вот мы уже здесь два часа, где-то два, два с половиной. Они вот как были, вот так, вот так и стоят. Вот такие чудеса.